Алкоголики находятся на переднем праве борьбы уже или поддержки тех людей, которые уже страдают алкоголизмом. И таких людей, к сожалению, в нашей стране достаточно. Да? Часто могут спрашивать, вот как, ну, что значит прийти на группу и как происходит выздоровление. Я уже упоминал, это программа «12 шагов». Программа «12 шагов» предполагает, что есть 12 этапов, которые должен пройти человек для сохранения своей трезвости. Эти этапы описаны в литературе. Специальные анонимных алкоголиков есть книга, анонимные алкоголики, есть книга 12 шагов. То есть для прохождения каждого этапа нужно что-то понять, что-то признать, какие-то сделать для себя выводы, и таким образом человек продвигается от этапа к этапу. Но дело в том, что сделать в одиночку человек этого не может. Ну, и как другую любую. То есть ему нужно сообщество, ему нужна группа, ему нужен некий наставник который, уже имея трезвость больше, чем он, и пройдя по этим шагам, уже этого своего человека как бы новенького сопровождал. Вот так и построено, то есть есть программа, есть методика, есть человек, есть сообщество. Таким образом и происходит выздоровление. Вот единственное условие – это желание больного. То есть, ну довериться, говорят в анонимных алкоголиков, так и пишут, они говорят, если вы будете делать то, что мы делаем, то вы получите то, что и мы. Ну, то есть вы получите трезвость. Но, к сожалению, вот почему я занимаюсь социально-психологической реабилитацией, поскольку одной из главных проблем выздоровления алкоголика, это является его голова. Больше, ну, к сожалению, то есть он себя сам обманывает, он побыл неделю или две трезвый, он считает, что он больше не будет пить. Или понял, что он больной, он считает, что больше приступа болезни у него не будет. Но это все равно как астматик будет уговаривать себя, что он больше никогда не будет задыхаться, потому что он понял, что он астматик. Вот э, такие, как казалось бы, простые вещи, и плюс еще наши социальные установки, что оказывается, ну, смотрите, диабетикам бить, э, ну, непозорно, э, гипертоникам непозорно, а алкоголикам позорно. Ну, это вот социальный уже вывих, который, к сожалению, тоже человеку больному алкоголизмом тоже надо перешагивать. Мы наделяем болезни какой-то морально-этической еще окрасом, который, ну, вообще, болезнь, она и в Африке болезнь. Но вот эти все дополнительные как бы барьеры, которые ставятся перед алкоголиком, они вот истираются, когда человек попадает в среду таких же выздоравливающих, не пьющих, а выздоравливающих алкоголиков. И часто можно слышать от людей, которые страдают алкоголизмом, что что вы мне можете рассказать, я и так все знаю, прошел Крым и Рым. Ну да, действительно, о пьянке, возможно, человек знает все, но он не знает, как от этого избавиться. Вот группы все направлены на то, как же выйти из этой трясины алкоголизма и как, э, в общем-то, приобщиться. Нужно сказать, что алкоголизм держит практически четвертое-пятое место по спиртости в мире, поскольку это хроническая, тяжелая и смертельная болезнь. Да? Умирает большое количество людей от этой болезни. Вот. Но это болезнь, которую можно взять под контроль сознания. Если другие хронические болезни и тяжелые, такие как рак, или нельзя под контроль сознания взять, то вот алкоголизм, получая поддержку, помня, что ты алкоголик, и тебе нельзя первую рюмку, каким-то образом человек, не начиная пить, он ну, Становится более нормальной, помня лишь о том, что у него, как, бы, как говорят алкоголики, аллергия на алкоголь. Поэтому группы открыты, они доступны для всех, там никаких барьеров нет, там не надо ни паспорта, ни прописки, а только лишь имя. Человек приходит, и если он хочет реально помочь себе, он находит место. Я говорю, групп более 100 в Украине и где-то около 20 в Киеве, поэтому можно прийти и получить помощь.